Положил на телефон 300 рублей, комиссия 10 рублей составила, если через Сбербанк. Курс тут вообще 82, продажа 94-93 доллара. Разница большая. Может, хозяйки в баксах предложить, не знаю. Рисовое озеро Суко. Вот мы думаем на 2-3 дня ехать не в Анапу, а Суко. Это 13 километров от Анапы. Подумаем еще. Оставайтесь с нами. Подписочка. Полностью отдых по дням. Все будет. Спросил буквально. Цены подешевели. Центр города практически. Ценник упал. 700 рублей человек. Это 1400 не на двоих. Ну плюс двое детей 200. Тут центр. Нам центр не нужен. У нас ближе до моря. Вот такой вот ворота. Вон эконом с кондиционером. Горячая вода без бассейна. У нас бассейн тоже не так. Нам и не надо. Вот сразу же. Тут видите, ребята, в любой дом заходишь, в любой. И вот сразу тут можно спрашивать. Улица Революционная. Вот она самая длинная. С пересечения Революционной. На одна тут такая. 7000. Это дорого. О, это дорого. Поехали дальше. Так, есть у нас... Вот, я спросил по улице, люди снимают 700 рублей с человека. Ну, это есть троечка. Угу. Троечка за 4500. Все внутри, деревянный домик, все. Но у них 4 дня окошечко. Окошечко 4 дня. Да. Я могу сейчас дать, она там подвыху. Это где, до моря сколько? Вот, Корницкого сразу спускать вот здесь утра. Угу. И заходите коллективно... Ой, блядь, ну ты сейчас посидела человека. Вот. Вот это вот, мне кажется, за 4500. У вас малыш, он может сам спать, правильно? А? Малыш может с вами спать. Он с женой спит, да. Тем более, вам же хватит троечка. Да. Вот, сэкономим. Ну, 4 дня. 4 дня, да мы потом в Соко хотим. Подожди. Это с завтрашнего мы хотим. Да, 3 дня. Да, 3 дня у вас. Так, ну это уже дорого, Люся, дорого. Так. Нам главное, чтобы горячая вода была. Кондиционеры не надо, мы вообще их не включаем. Вот то, что мы сняли, тоже кондиционер, он как бы не особо нам и интересно. Так, попроще, поближе к морю. У меня есть студия. Студия? Сейчас мама подойдет. Сейчас мы узнаем. Трудно. Сейчас поедем. Так, что? Ну, давайте, может, я попозже подойду, мы Давайте, чуть дальше. все равно у вас день есть. Да, день и завтра еще до 12 у нас. Вдруг у меня, я в 8 утра прихожу, вдруг что-то еще позволит. Может, завтра что-то новенькое будет. Хорошо, спасибо. Меня зовут Зоя, придете, Зоя, спасибо. воткнем вас. Я понял, то есть без проблем что-то можно найти, да? Боже, для вас что-нибудь будет, я помогу. Ну вот, Зоя, подружку себе нашел. Зоя. Сказал, воткнем. Блядь, 4500, так мы живем внутри. Да, сейчас мамка идет. 7, видите, все равно ценник держится. Ты там спросил 700 рублей с человека, так это, как бы, это приемлемо. Корабли подошли совсем близко. Предупреждение, штормовое предупреждение вчера было. Вода чистейшая, видите, вообще море класс. Да, сына? Да. Мало людей на пляже. Где наши крабики? Покажи, Вань. Это мы ему лапку не оторвали, это где-то у него был бой. Был бой какой-то, там их крабов километр. Сыну дай подержать. На, Захар. Не бойся, нет. Не хочешь? Идем. Нет. Записался на завтра на рыбалку. Не знаю, может, Иванка со мной поедет. Сейчас идем в нашу любимую шатер-столовочка 88. Пойдем первое что-нибудь поедим. Окрошечка, суп гороховый и вот такой чебурек. Я не знаю, какой
474. Вот мою голову, наверное, больше. Папа. Вот цены. Окросы с колбасой на молочной сыворотке. 115, суп гороховый 135, чебурек здоровый 200 и хлеб 24. Ну, даже можно один чебурек взять, и ты наешься. Мадам Тюрсо мое. Сейчас на маму закину. Мама, иди так. Парк Корницкого. Это что было сейчас? А ну извинился, Михаил. Давай тебя. Сюда подошел. Оба. Давай его. Да. Все, пошли. Да, на месте. Подожди, тебя пустят. Закрыли. Работаем сегодня. Детские аттракциончики. Оба, пошла. Покажи. Ивана, вставай, встань на ноги. Трудно? Смотри, Иванка, он в шарике она. Надувают шары. А и не больно там? Быстро попробуй. Вставай. И беги. О. Беги. Так, удовольствие стоит 500 ре. 5 минут. О. Вот, вообще стоя. О, молодец. Ну, такие шарики Ваня пошла. Хотел тоже залезть, но много килограмм нельзя. Ее вытягивают. Ну что, ты набегалась? А там под давлением они, да, получается? И сразу сдуется. Понравилось? Молодец. Прикольно? Давай. Давай, каждый был. Да, вот так отлично. Смотри, ручка газ на себя, чтобы ехать, ты рулем поворачиваешь, чтобы не врезаться, окей? 150 рублей. Есть? Мальчик! Мальчик! Красную кнопку один раз нажми и газуй сюда. Да не успокойтесь, девушка, все нормально. Сюда газуй, руль поверни и газуй. Газуй на всю. Ваня, правильно отъезжай. Газуй, просто газуй, да. Это максимум, доча. Давай на всю, на всю. 500 рублей стоит тоже это. Нормально?
Чего? А-а. Мотор. Лучше на горы. Там это. Мама. Что идем туда? Завтра на рыбалку, ребята, все. 5-й день. Берем кабардинку. Вот температура сегодня. Воды 22. Ласточка. Тут движ самый. 5 минут, и мы в центре событий. Это за 5 дней я ни разу не видел здесь ни одного полицейского. Полицейского не видел, но участок их нашел. Пожалуйста. Ларек. Гонконгская вафля. Покажи, доча. Ух ты. Это морожка такое? Сколько оно стоит? 300. 300? Для гонконгская. 300 от тракториста. Вот наш парк возле дома. Такой к морю. И мы домой пойдем туда, через дорогу. Да, Иван? Пошли. Оно упало. Летучая мышь, смотри. Захар, иди сюда. Захар. А что не улетает? Поранилась? Пойдем. Ну, может укусить, наверное. Захар, иди сюда, отойди. У нее зубы есть, как у вампира. Смотри, Захар. Ваня. Захар. Летучий. Что так прилипло? Может, палочка какой-нибудь? Юра, не трогай. Папа! Ой, интересно. Юра, убери ребенка. Да не бойся, она не кинет. Ну, а если прыгнет? Ну пусть на камеру прыгнет. Первый раз так вижу близко. Еще под таким микроскопом. Юрочка, пойдем. Не, классно. А где ты какую палку? Ну я только вижу на листик. Юра, Ну чего ну ты? не надо. Потом бешенство будет? Конечно. Мгм. Они не болеют? Блин. Надо помочь, может, ей? Залазь, цепляйся за ветку. Ты же на ветках, она на дереве. О, О, Господи. Неси ее вон туда на деревья. Ой, мамочки ты мои. ой! А, что-то у нее с крыльями, наверное, да? Не трогай. Не трогай. А, она или маленькая, просто еще не научилась. Летучая мышка. Идем, залазь. Ты же сидела. Давайте через забор. Ваня, Ваня, не лезь. На, меня. Сейчас я зацеплю, мне неудобно снимать. Иди сюда. Цепляйся. О, молодец, пошла. Класс. Ну, под конец дня еще летучую мышь. Первый раз, кстати, так вот видел, чтобы близко. Ты тут много. Ну и они у нас Хочет. даже есть. Трепочет.
Стрекочут, как эти, саранча. Они уже 8 утра, но катера нету. Позвонил, сказали, будет. Жду.